нас будет с точки зрения ведения данного концерта экспромт, вот. Но что-нибудь надо сказать. В общем, поздравляем Леонардо с прошедшим днем рождения и сразу спешим открыть наш концерт. Откроет его Александр. Он сыграет нам сарабанду. Мы все немножечко настроились на восприятие музыки и слов. Такой торжественно-печальный на тире. Мы переходим к тоже печальный, но лирическо-печальный, но не торжественный. Композиции группы, не называю какую, которую сыграет нам Арслан, а я ему чуть-чуть подыграю. А еще Амалия, как великий человек, нажмет на кнопочку между вами. Это, в общем, любимая песня моей мамы. Я ожидал, что она будет здесь, но она на работе. Очень печальное обстоятельство. Вот. Ну, в общем, как в честь любви, уважения, сыграем эту песню. Стопудово кто-нибудь из вас ее знает. И потому... Что потому? Потому попрошу ее отгадать. Ну, потом. Вот. Вообще было бы неплохо, если бы все на меня не смотрели, потому что я очень стесняюсь. Ну так тоже можно на самом деле. Да. Чё? Посвяти. Кто-то недопонимает, и поэтому не твой. Кто-то в душу, как в карманы,
быть собой. Кто-то в душу, как в карманы. У меня другие планы. Без истерик и обмана я пытаюсь быть собой. Примчиться без такого по воздушным дорогам. Я люблю, а это много. Это трудно объяснить. Это трудно и не надо. Просто быть с тобою рядом. Просто удержаться взглядом, чтобы дальше, дальше жить. Это трудно и не надо. Просто быть с тобою рядом. Просто удержаться взглядом, чтобы дальше, дальше жить. Нерешенные задачи. Ты смеешься или плачешь. Это ничего не значит. Это все не навсегда. Это таяю тайну. Не бывает идеально. Мы с тобою не случайно. Не случайно ты и я. Я тебе открою тайну. Не бывает идеально. Мы с тобою не случайно. Не случайно ты и я. На репетиции это звучало миллион раз лучше. Амалия, ты подтвердишь? Сейчас тоже было очень хорошо. Спасибо. У нас сегодня тема разносторонности. У нас концерт разносторонний будет не только по репертуару, но и по возрасту участников. И вот самый молодой наш участник вроде как сейчас нам сыграет некое рок-попури. Да. Это Макар. А вот что именно он будет играть? А сам Да. Первая песня, которую я исполняю, это Bon Jovi, It's My Life. It's my life, and it's now and I ain't gonna live forever. I just want to live my life. It's my life, running like an open highway. But Frankie said he did it my way. I just want to live my life. Вторая песня «Блюз-рок».
Сейчас я снова буду в роли аккомпаниатора, аккомпанимейстера. Вот. Кто мне объявит про тебя? Мы сегодня будем играть песню Rolling Stones, песню Дальше у нас по плану немножко отвлечься от вокальной музыки и послушать немножко инструментальную музыку. Вот, сейчас у нас выступит Гульшат. Если хочешь, можешь объявить сама, потому что я не помню, откуда конкретно. Из Юны. Это аниме, которое очень схоже с работами Хаяо Миядзаки, но в другой студии. Вот. Музыка сама называется Sparkle.
Песен и музыки. Но у нас заявлен вечер как музыкально-поэтический, поэтому должна прозвучать поэзия. Для этого на сцену приглашается Маша. Вот. Можешь сама себя Научиться закреплять микрофон? Ну ладно. Я бы хотела начать со стихотворения одного из самых ярких, на мой взгляд, современных российских поэтов Ольги Седоковой. Дело в том, что она, как и Леонардо, часто обращается к разным видам искусства, правда, всегда в своем поэтическом творчестве. Так, например, очень известное ее стихотворение «Рейнский ангел», возможно, кто-то слышал. Но я бы хотела зачитать не его, а другое. Для меня да Винчи всегда был своеобразным источником света, который часто можно найти в искусстве. Поэтому именно этот текст. Дикий шиповник, ты развернешься в расширенном сердце страдания. Дикий шиповник, о, ранящий сад мироздания. Дикий шиповник и белый, белее любого, тот, кто тебя назовет, переспорит Иова. Я же молчу, исчезая в уме из любимого взгляда, глаз не спуская и рук не снимая с ограды. Дикий шиповник идет, как садовник суровый, не знающий страха, с розой пунцовой, со спрятанной раной участия под дикой рубахой. Ну да, такой короткий текст. А дальше мое стихотворение — одно из точек вдохновения, для которого как раз послужил этот текст Седоковой. Оно будет контрастным под световой палитрой, но в чем-то, мне кажется, перекликается. Мне бы вышить бы небо ночное, беззвездное небо. Мне бы выйти по стежке, стежками отмеряя шаги. Из окна в черно-чертово белые фото чьих-то старых садов, чьих-то мертвых окраин, чьих-то сонных смородных кустов, чьим-то светом насквозь исколов свои пальцы трамваем заблудившийся путь Дон Кихота. Споткнувшись о пяльце, убеждаюсь в упорстве иглы. И пространство текста, простите, ткани, пробивает пергамент, разрывает упругий пергамент моей памяти и несет сквозь бумагу запутанность нити беззвездное небо с быстротой Одиссея. Может быть, чуть быстрее, а мне бы не скорость, а стойкость его. Ведь когда бесконечные волны оттенков нуара обгоняют одна другую, сливаясь в одно, загораясь, то в волнах пожара не нуар погибает, а цвет ее глаз, звуки голоса. Улыбка не вспоминается, походка уже с трудом. Человек не сгорел, но истлел, так невозможно скоро. Хорошо помню, кажется, запах смородины в сентябре. Неприкосновенность висящих над крышей вишен слишком высоко, чтобы можно было достать. Холод на кончиках пальцев ног. Как она одна копала картошку, сушеные ягоды на подоконнике. Почему-то кроссворды вместо вышивки гладью. И милая бабушка, кто целовал те послевоенные фотографии, на которых всего этого еще и правда нет, на границе памяти, там, где мои неумелые воображаемые стишки перекрещиваются с вашими уверенными, и на тканевом небе появляются звезды. Ну и после того, как мы услышали поэта, мы должны услышать, как звучит сердце поэта, который написал Грик, а исполнит его Сережа.
звучит сердце поэта, мы снова должны услышать, как звучит поэт. Рося. Поздно говорить. Не смешно? Не хотела, но что теперь скрывать? Все равно. Дело сделано. Все надежды вдруг выпали из рук, как мечты запоздалые, и свою весну вечную одну прозевала я, весна. Не дури, ни за что не пей вино на пари, никогда не вешай ключ на двери, цветы не бери. Не бери, да и сама не дари, с огнем не шути, подержи мечты о нем взаперти. Затаись, замри. Холода всю зиму подряд невозможны. Зимняя любовь, говорят, понадежнее, но все надежды вдруг выпали из рук, как мечты запоздалые, и свою весну вечную одну знать прозевала я. Ах, черт побери, если хочешь, пей вино на пари, если хочешь, вешай ключ на двери, а не то в январе подкрадутся вновь сугробы к двери. Вновь увидишь из окна пустыри. Двери отвори и пой до зари, и цветы, когда от сердца бери. Если хочешь подарить, подари, подожгут, гори. Весна красна, теплое летекое люли, тепло летеку, на чем приехала к нам весна красна, ой, люли, к нам весна красна, а я приехала к вам на сушечке, ой, люли, к вам на сушечке, а я на сушечке, на бароночке, ой, люли, на бароночке. Стих был прекрасного поэта Высоцкого, а песня народная, музыка народная, слова народные. Если кто-то говорит плагиат, то я говорю традиция. И раз уж у нас речь о традиции, то здесь в зале сидит прекрасная Дина. И так вышло, что когда-то давно мы с ней занимались в одном коллективе, и абсолютно случайно сейчас здесь пересеклись. Ну, на самом деле мы дружим, просто мы не ожидали, что мы здесь будем вместе. И мы подумали, раз уж это концерт экспромт, то, возможно, мы можем что-то спеть. Но мы не уверены, насколько хорошо, потому что очень-очень много лет мы конкретно эту песню не пели. Но А ты про какую? Мы сидели, думали, какую спеть, и там вариантов 1 500 000, и я так и не поняла, какую ты сейчас... на улице. Ну, можно попробовать. Так, а можно попробовать микрофоны или лучше без них? Честно говоря, у нас такие голоса, что микрофоны всегда будут. Очень близко в небе птицы, далеко внизу цветы. Захочу, смогу спуститься, мои крылышки просты. 10 перьев и сияние, они были на луне. Посредине паутинка, принесут их ночью мне. В окна улицы май, крылья мне дай, я на землю улетаю. До свидания, рай. В окна улицы май, крылья мне дай, я на землю улетаю. До свидания, рай. Думали, я вам не спою? Так.
У-у-у. Вот. Ить. Пу-пу-пу-пу-пу. В общем, когда-нибудь, я думаю, уже в начале мая у меня будет концерт здесь, надеюсь. Вот. И там я спою очень много чего, потому что у меня очень много чего накопилось. Но сейчас вот я в течение года стараюсь на подобных концертах петь что-то как можно более старое. Вот этот текст, наверное, очень старый. Вот. Ну, прошлогодний, как минимум, точно. Вот. Он про судьбу, называется «Судьбе». Вот. А можно мне противный желтый? Спасибо. Вот так вообще гораздо лучше стало. Здравствуй, с опаской гляжу я на твои золотые очи, но, впрочем, я думаю, что этой ночью может случиться любое из чудес, что ты предвидишь, моя судьба. Хоть ты приносишь обычно лишь одни несчастья, злобно сверкая зубами в широчайшей пасти, может, сегодня я в первый раз поверю в чудо, моя судьба. Я тебя не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь. Слушай, судьба, я не боюсь, я держусь. Так пощади же ты меня. Я не боюсь, это вам кажется. Я держусь, пощади же ты меня. Сложно смириться, что жизни всей сюжет уже написан. Я знаю, на самом деле всем эскизом жизни, конечно, один лишь только я и управляю, и нет судьбы. Хватит отныне, я сам ответственен за все решения. А если не так, то судьба, прошу прощения. Разве есть смысл иначе в этом мире что-то делать, если ты и сама все решишь? Я не боюсь, я не боюсь, не боюсь, я не боюсь, я не боюсь, я не боюсь. Слушай, судьба, я не боюсь. Понял я, что я и есть моя судьба. Я не боюсь, я не боюсь себя, потому не боюсь я и тебя. Идите концерт, там будет больше. 15-20 раз. Подарочек судьбы. Спасибо. Тоже желтый. Почти. Вот. Так, где же моя планшетка, под которой я делаю вид, что у меня нет телефона, и я все читаю с нее. Так. Па-па-па-па-пам. А дальше мы пригласим на сцену Андрея Николаевича.
Ой, а можно противный желтый убрать? Или какой-то противный, какой-то желтый? Можно выйти из круга. Куда? Вот так? Ну, да, да. О, глаза так не лучше. слепы. Так хорошо. Читаю вам несколько своих стишков. Веди себя небом, сквозь землю не провалиться. На 14-м повороте настоящий пирамидальный тополь. Утишь дыхание, подслушай, надеюсь проговориться. Все всегда не срастается, но кое-что я заштопал. Там, где речку плавно несут кувшинки, электричку почти не слышно, шепот воды в ушах, в голове небо, в небе полет пушинки. Вдох обнимает выдох в соломенных камышах. Ты заливаешь речью брешь моего испуга. Уволокло тепло, сердце мое немое, туда, где легко глазам, потому что душе упруго, высоко-высоко-высоко над уровнем моря. В заговоре твоем ни единой строчки не понимаю, нараспашку ладони, легкие на пределе. Чуточку выше душу приподнимаю и чувствую Бога на самом деле. Светит неясный месяц, июль-июнь, там на Неве, на волглом боку Днепра, думу свою распусти и в затылок дунь, тело души не растрачивай понапрасну, рисовать бесшумные города, сном завершается дело, туши огни. С нами сверяется прошлое иногда, те ли они, то ли тени они просто летели, легко и не шевелясь, простынь стелили, постель расстилали ли, в них не засела боль, не осела грязь, что-то они такое переплели. Это не спам, не розыгрыш суперприза. Это просто праздник, не лекция, не зачет. Открывашка мира, беспроигрышная виза, чтоб не пусто было в доме, куда влечет. Это части тела небесного расписного. Это вы, мы, ты, стеклышки на заре. Это я тебе, о тебе, и опять, и снова. Другая радуга, обернутая в Назарет. Облака обволакивали, баюкали, оплетали, с небосводного дерева ласково лепетали, про папирусный космос незримой листвою свитой, про бесплотную землю с неспешной крылатой свитой. Облака облокачивались на воздух и подлокотник, переспелая ягода трогала подоконник. По глубокому вдоху шагал индивея выдох, меж ветвей наливался теплом полновесный выход, в колыбельные руки под звездное покрывало, где пространство с сопутствием узы не порывало, переливчатым пламенем легкой руки на лицах, обомлевшими душами, смолкшими во языцах. Спасибо. Будешь еще одна что-то? Мне что-то новое репертуара не появилось. Я могу просто какую-нибудь песню Дагестану по классике сыграть. Да. Появился один человек, У меня, кстати, тоже стих есть, вот потом буду еще. привалился другой замечательный человек. Я не знаю, чья она, но сейчас она будет моя. Надеюсь, что это не Узнаешь о событиях из афиш, модную музыку я не могу понять. Мне больше нравится слушать, как ты
В общем, на сцене выступает вокально-инструментальный ансамбль «Солнышко». Солнышки. «Солнышко». Ну или солнышко. Оп. Вокально-инструментальный ансамбль «Солнышки» в составе «Солнышко», «Солнышко» и «Солнышко». Мне кажется, сюда неплохо дурацкий желтый цвет подойдет. Спасибо за комплименты. Нас попросили показать результат нашей работы за 1,5 года, и мы покажем... Песню, которую мы выучили за 2 дня. Давай, Родим, саундчек. Бум-бум сделай. А? Его Володя не видно. Все. Итак, вокально-инструментальный ансамбль «Солнышко». Ну как-то объявляемся? Да нет, присоединяйтесь, если захотите подпеть. Ни дождика, ни снега, ни пасмурного ветра, в полночный безоблачный час распахивает небо сверкающие недра для зорких и радостных глаз. Сокровища вселенной мерцают, словно дышат, звенит потихоньку зенит. Но есть такие люди, они прекрасно слышат, как звезда звездою говорит. Здравствуй! Здравствуй! Сияешь? Сияю! Который час? 12 примерно
А как же дети? Как хорошо от души спят по ночам малыши, весело спят, кто в люльке, кто в коляске. Пусть им приснится во сне, как на луне, лунный медведь вслух читает сказки. Лунный медведь вслух читает сказки. А тем, кому не спится, открою по секрету Один удивительный факт. Вот я считаю звезды, а звездам счета нету, и это действительно так. Смотрите в телескопы и тоже открывайте иные миры и края. Но только надо, чтобы хорошая погода была на планете Земля. Там высоко, высоко кто-то пролил молоко, и получилась Млечная Дорога. А вдоль по ней, между жемчужных огней, месяц плывет, как белая пирога. А на луне, на голубом валуне лунные люди смотрят, глаз не сводят. Как над луной шар голубой, шар земной очень красиво всходит и заходит. Очень красиво всходит и заходит. Огромное спасибо, дорогие зрители, что вы пришли. Было очень приятно видеть здесь всех вас. Спасибо. Не говоря уже об участниках, я просто Всех нас поражена. Всех на сцену, да. Ходите, пожалуйста, кто участвовал. Макар, Кто остались, кто выжил. кто остались, да, кто не... У нас, на самом деле, не все смогли из запланированного числа выступить, потому что уехали на чемпионат, и очень сложно всех собрать в нашей школе. Поэтому просто чудо, что все получилось. Давайте еще раз. Кланяемся? Кланяемся. Да. У нас больше, чем зрителей, меньше. Да.